Добрый вечер. Прямой эфир Якутия-24. Программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов и Юлия Великодная. Смотрите сегодня. Обратный отсчет. С космодрома «Восточный» завтра запустят ракету. Специалисты Роскосмоса и Якутии готовятся зафиксировать места падения фрагментов. Сюжет из Алдана. Колмар и МГИМО подписали соглашение. В каком направлении будут сотрудничать и как это скажется на якутянах, желающих работать в угольной промышленности. Беда не приходит одна. В Малой Мархе жители многострадальных домов по улице Совхозная столкнулись с новыми проблемами. Что это за ситуация? Чего хотят дети, каких ждут подарков и какие загадывают желания Деду Морозу в преддверии Нового года. Новогодний экспресс. В Ленске на линию вышел праздничный автобус. За проезд люди оплачивали хорошим настроением. Дайджест новостей из Нерюнгринского района. Специалисты Роскосмоса и аэромобильного спасательного подразделения Якутии ждут момента пуска ракеты с космодрома «Восточный». Пока ведут предпусковой мониторинг местности. Напомним, что запуск ракеты-носителя запланирован на завтра, 27 декабря в 11:07. Установили радарную систему, чтобы с точностью определить места падения фрагментов ракеты. Кроме того, провели работы по предупреждению населения и выводу охотников с предполагаемых мест падения частей ракеты. Из Алдана передает Руслан Павлов. Главный специалист Центра управления районов падения Игорь Лиховенко прошлые пуски ракеты-носителя отслеживал в Вилюйской зоне. На этот раз помониторить придется в Алданском районе. По его словам, для ученых, экологов и спасателей это стало уже обыденной штатной работой, которая не представляет рисков ни для людей, ни для окружающей среды. То есть сейчас мы будем отбирать пробы снега, потом их дорабатывать и проводить над ними физико-химические анализы с целью определения фонового состояния накануне пуска. После того, как пуск состоится, значит, будет опять на этих же точках проведен отбор проб, чтобы можно было сравнить, было загрязнение или нет загрязнения. Хотя, честно, вот мое мнение, значит, вы же в курсе или нет, что мы найденные фрагменты головного обтекателя сдаем на полигон ТБО. То есть это уже все стороны согласились, что они абсолютно безвредны, что они не опасны, и ввести их через полстраны для утилизации на космодроме просто нецелесообразно. Своего коллегу поддерживает замначальника аэромобильного спасательного подразделения Павел Алексеев, который также переброшен в Алдан из Вилюйской зоны ответственности. Сослуживцы в шутку называют Павла главным пильщиком найденных фрагментов ракеты. Мы работали, будем работать, и работали. Нормально. Все ходим живы-здоровы. Специалисты уже приступили к предпусковому мониторингу фонового состояния природной среды и ждут 27 декабря, дня, на который намечен старт с космодрома «Восточный». Напомню, на территорию Алданского района попадают части головного обтекателя ракеты-носителя. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Алдан. В Нерюнгринском районе произошло 2 ДТП со смертельным исходом. На трассе Лена погиб водитель грузовика, который не справился с управлением и совершил опрокидывание авто. Сразу после этого случая в районе поселка Чульман на трассе иномарка столкнулась с большегрузом. В итоге на месте скончались 4 человека. Это водители и 3 пассажира иномарки. Ну а водитель большегруза выжил. Причины аварии устанавливаются. 6 декабря сего года в 12 часов 10 минут на 374-м километре федеральной автодороги А-360 водитель, управляя грузовым автомобилем, не справился с управлением, в результате чего совершил опрокидывание. В результате ДТП водитель погиб на месте. В настоящее время обстоятельства происшедшего устанавливаются. Угледобывающая компания «Колмар» подписала соглашение с Московским государственным институтом международных отношений. В каком направлении будут сотрудничать стороны, в чем это положительно скажется на якутянах, желающих работать в угольной промышленности, рассказывает наш корреспондент Наталья Сазонова из Москвы.
Прежде чем было подписано соглашение, директор, научный руководитель Международного института энергетической политики и дипломатии МГИМО МИДа России профессор Валерий Салыгин обозначил основные направления подготовки кадров данного учебного заведения. Подготовки кадров в нашем институте – это практикоориентированная подготовка. В свою очередь Анна Цивилева, председатель совета директоров компании «Колмар Групп», которая входит в пятерку крупнейших угольных компаний России, отметила, что назрела необходимость в высококвалифицированных кадрах, и подписание соглашения поможет решить эти задачи. Сейчас идет очень быстрыми темпами рост производства. Действительно, это высокие технологии, это очень интересно, это международное сотрудничество. Это и предусмотрено прежде всего для того, чтобы жители и представители Республики Саха-Якутия могли получить образование, лучшее, топовое, международное образование. Но, конечно же, мы хотели бы и надеемся, что, получив его, они будут возвращаться обратно в республику и работать. Мы понимаем, что наши студенты, а у нас очень много ребят из Якутии, и они с удовольствием смогли бы тот опыт, который у них есть, в рамках международного сотрудничества, в рамках профессионально ориентированной языковой подготовки, ориентированной на Азиатско-Тихоокеанский регион, они могли бы с успехом использовать в рамках реализации тех крупных проектов, которые идут по линии компании «Колмар». Отрадно, что якутяне, желающие работать в компании «Колмар», смогут получать образование в Международном институте энергетической политики и дипломатии МГИМО МИДа России. Наталья Сазонова, Михаил Кулаков, Москва. К другим новостям. Вкладчики рухнувших банков смогут вернуть деньги дистанционно. Об этом изданию «Известия» рассказали в Минфине. Согласно законопроекту, граждане смогут подавать заявление о выплате страховки по депозитам через портал госуслуг в личном кабинете, на сайте или с помощью мобильного приложения агентства. При этом сохранится и прежняя процедура получения средств в офисах банков. По мнению представителей кредитной организации, новшество упростит и ускорит порядок возврата и снизит затраты на обслуживание клиентов. В России и странах Евразийского экономического союза сегодня вступают в силу решения об обязательной маркировке продукции, содержащей генно-модифицированные организмы. Теперь производители будут обязаны наносить специальный знак на упаковку, если содержание ГМО в продукте превышает 0,9%. Надпись разместят рядом с единым знаком обращения продукции на рынке ЕАЭС, которому она должна будет соответствовать по форме и размеру. При этом у производителей будет еще 1,5 года на адаптацию к новым правилам. Врачей обяжут ставить на учет россиян, прошедших диспансеризацию или профосмотр, и наблюдать за их здоровьем. Об этом сказала вице-премьер России Татьяна Голикова. Речь идет о тех людях, у которых в ходе диспансеризации специалисты выявили какое-то заболевание. Сейчас пациентам зачастую просто сообщается о проблемах со здоровьем, а дальше они должны сами обращаться к специалистам и решать свою проблему. Их не записывали автоматически к профильному врачу, не ставили к нему на учет. Как будет работать новая система, пока неизвестно, механизмы только начинают прорабатываться. В Малой Мархе жители домов по улице Совхозная остались без управляющей компании. Напомним, что год назад они обратились на горячую линию нашего телеканала с целым рядом проблем в сфере ЖКХ. Как выяснилось, много лет люди жили среди мусора и дышали нечистотами канализации. Эта ситуация в итоге разрешилась в том же году. Однако в этом у жителей возникли новые проблемы. Репортаж Марианны Кутуковой. Вот так в мае прошлого года выглядели двухэтажки на улице Совхозная 8 и 9. Под домами канализационная вода, во дворе горы мусора и разобранных сараев на месте обещанной модульной котельной. В квартирах ни воды, ни тепла. И все это, по сути, в благоустроенных домах.
Ну, покупаем покупную воду. Каждая бочка стоит 250 рублей. Ну, у каждого по семье, у кого как. Многолетние проблемы решил тогда еще глава Якутска Айсен Николаев. Оказалось, что в отчетах мархинских властей все было благополучно. Спустя 3 месяца после выхода нашего сюжета дом и двор преобразились кардинально. Даже сбылась мечта детей – построили площадку. Однако вся эта колоссальная работа оказалась насмарку, уже сегодня рассказывает Марианна Башарова. Канализация замерзла, но главная проблема заключается в том, что дома остались без управляющей компании. Этим летом жильцы подписали протокол об отказе от управляющей компании «Арктика-Строй». Они не справлялись со своими прямыми обязанностями, говорят жильцы. Заранее договорились с теплоэнергией, но те отказали в последний момент. Также поступили и в Евротранссервис. По какой причине в управляющих компаниях не объяснили. Мы ходили в мэрию, писали заявления. Не одна квартира у нас писала, то есть было несколько заявлений помощи, чтобы нам дали, предоставили управляющую компанию. Но никаких действий не было. Нам никто не помог, никто не приехал. Как мусор был, так и был. Его вчера буквально я фотографию Айсену Сергеевичу по инстаграму скинула, что невозможно дышать. Сегодня с утра у нас вывезли мусор. Сейчас теплоэнергия вроде делает нам канализацию. Сейчас вот они работы начали. Не знаю, как долго это будет проводиться. Ну, ждем, что все-таки не будет замерзать. Люди недоумевают. Неужели, чтобы вывезли мусор, надо писать главе региона? Им непонятно, почему это так трудно решить с руководством города и поселка. Достучаться до них миссия не из простых. Марьяна Кутукова, Павел Пахомов, Марха. Сейчас небольшая пауза, меньше 1 минуты. Оставайтесь с нами и смотрите во второй части программы «Итоги дня». Чего хотят дети, каких ждут подарков и какие загадывают желания Деду Морозу в преддверии Нового года. Новогодний экспресс в Ленске. На линию вышел праздничный автобус. За проезд люди оплачивали хорошим настроением, песнями и стихами. Дайджест новостей из Нерюнгринского района. В эфире телеканала «Якутия-24. Итоги дня». Мы продолжаем. До 2022 года продлили программу предоставления жилья учителям и медработникам в Якутии. Изменения в постановление правительства региона внесли накануне. Изменениям также подлежит и процесс предоставления выплат вместо ежегодного перечисления 10% от стоимости типовой однокомнатной благоустроенной квартиры. Предлагается также перечислять социальную выплату в полном объеме в год окончания 5-летнего срока. Тампонский район посетил депутат Илтумен Виктор Лебедев. В селе Охотский Перевоз он вручил ключи от автомобиля УАЗ в местной школе. С подробностями Нина Ханарова. В селе Охотский Перевоз, самом труднодоступном Тампонском районе, произошло большое событие, которое всколыхнуло все население Наслега. Из рук прославленного чемпиона Виктора Лебедева школа получила ключи от автомобиля УАЗ, предназначенного для перевозки детей. И теперь мы можем участвовать в Якутске, в Чубариках и Хандыге на участие в олимпиадах и заниматься спортом и т.д., можно сказать так. Летом добраться до этого села можно только на лодке. Расстояние составляет 120 километров от райцентра. Зимой по льду Алдана. Поэтому жители оторваны от мира. А дети и учителя принимают участие в районных республиканских мероприятиях только дистанционно. А имея автомашину, можно участвовать в районных и даже республиканских мероприятиях. Это, конечно, огромное событие для нас, потому что до этого у нас не было вообще никакого транспорта. Мы перебивались частными машинами. Вот. А теперь мы получили новую машину, очень такую многоместную. И, конечно, у нас теперь большие возможности перед нами открываются. Кроме того, Виктор Николаевич посетил старенький фельдшерско-акушерский пункт, где осмотрел убогую обстановку и просевшее помещение. Вернувшись в Хандыгу, депутат вручил детям из приюта «Светлячок» новогодние подарки. Нина Ханарова, Мария Винокурова, Хандыга, Тампонский район.
До Нового года остались считанные дни. Как всегда, праздник ждут почти все, без исключения, особенно дети. И ждут они его прежде всего из-за подарков, так как еще в начале декабря дети написали письма с заветными желаниями Деду Морозу. Дорогой Дедушка Мороз, скоро наступит Новый год, и я очень его жду. Это мой самый любимый праздник. На подарок я бы хотел попросить у тебя телефон в этом году. Я себя очень хорошо вел, но больше всего на свете я хочу, чтобы моя мама всегда улыбалась. Тускул – первоклассник. Несмотря на то, что он еще маленький, в новогоднюю ночь родители разрешают ему дождаться полуночи. Ведь именно в этот момент можно загадать заветное желание. Я жду 12 ночи, и потому что там можно много-много желаний загадать, и будем смотреть красивый салют между озера. Ну, есть же. Между домами деревьев. Между домами. Мы же здесь домами. Семья Турниных готовится к Новому году с начала декабря. Для них это особенный праздник. Мальчишки Тускул и Туйгун как раз находятся в таком возрасте, когда Новый год оставляет после себя массу впечатлений. Обязательно мы отмечаем этот праздник, так как у нас 2 детей. Это все-таки детский праздник, да? Это исполнение желаний, да, у детей. Смех ребенка – это самое главное в нашей семье, поэтому мы очень тщательно готовимся к этому Новому году. Вместе с Тускулом подарок от главного зимнего волшебника ждут не только дети, но и взрослые. Лучше подарки получать или лучше подарки дарить, и почему? Думаю, лучше подарки получать, потому что так выгоднее. А ты как думаешь? Так же. Получать или дарить, и почему? Я люблю дарить подарки. И получаю тогда удовольствие. Дарить, конечно. Кайф от этого получаешь. А вы? Да, дарить. Мне кажется, дарить. Потому что гораздо приятнее, когда ты что-то делаешь от своего сердца, от души, так скажем, и когда ты видишь реакцию человека. Уделяешь время этому подарку и человеку, тем самым делая его счастливым. Ни одно письмо не останется без внимания. К слову, в новогоднюю ночь никто не останется без подарков. Главное, чтобы он был сделан с душой. Кристина Якупова, Анастасия Данилова, Марферина Алексеева, Якутск, Мирный. В Мирнинском районе подвели итоги года добровольца. Сумма вложенных на благотворительные средства от неравнодушных граждан за этот год составила более 1 миллиона рублей. В прошлом году, к примеру, было вдвое меньше. Также за 2018 организовали около 20 благотворительных проектов. Вот командой было решено, потому что там в средствах массовой информации видели, что вот ходит акция «Эстафета добра», и вот решили, нам бы почему не поучаствовать и не сделать доброе дело. И решили также то, что вот этот год является юбилейным для комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав. Им в этом году там 100 лет, и решили им их работу отметить, а также молодежь, чтобы они занялись спортом, за здоровый образ жизни. В Ленске на линию вышел автобус «Новогодний экспресс» Деда Мороза. За проезд пассажиры платили стихами, песнями и хорошим настроением. Сюжет Светланы Балеевой. Посланники Деда Мороза, снеговики, пингвины из известного мультфильма «Мадагаскар» поздравляли пассажиров автобуса с наступающим Новым годом, приглашая ленчан прокатиться на новогоднем экспрессе за символическую плату, которая измерялась в стихах, песнях и хорошем настроении. Новогодний экспресс – это уже хорошая традиция. Мы, городское управление культуры, решили создать людям предновогоднее настроение. Одеваемся в различных персонажей зимней тематики, новогодней, и едем, просто создаем настроение, раздаем конфеты. День выдался очень холодным, поэтому новогодний маршрут, отмечают ленчане, пришелся как нельзя кстати. Очень приятно посидеть в таком автобусе, проехать положенную остановку. Такой у нас появился автобус хороший, новогодний, нас подвезли, прямо так весело, настроение подняли нам, старым людям. А то бывает сидим дома, а так
Вот весело, весело приехали. Новогодний экспресс Дедушки Мороза проехал по маршруту единицы. Подъезжая к остановкам, снеговики выбегали из автобуса и радостно зазывали удивленных клинчан ехать с веселой компанией сказочных героев. Здравствуйте! Новогодний экспресс бесплатный по маршруту единицы. Проходите! Проходите, рассаживаемся на свободу. Растерянные, но и заинтересованные многие соглашались. Зайдя в автобус, от волнения терялись. Но при просьбе сказать несколько пожеланий, быстро собирались с мыслями и душевно поздравляли линчан с наступающим Новым годом. Чтобы было все хорошо, всех отлично, мне кажется. Все желания, мечты, чтобы исполнились. И так все оно и будет, а самое главное в это верить. Хорошо. Вот так вот. А после пели всем известную песню про елочку. И летом стройная, зеленая была. В общем, по веселым лицам, хорошему настроению линчан можно смело сказать, что посланники Деда Мороза справились с поставленной задачей и зарядили горожан предновогодним сказочным настроением. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. На этом у нас все. Эфир нашей программы продолжит обзоры новостей и событий Нерюнгринского района. Передаем слово коллеге. Вам желаем всего доброго. Оставайтесь на нашем канале Якутия-24 и с наступающим Новым годом. Добрый вечер. Сегодня 26 декабря, среда. Несмотря на холодную погоду, в субботний день в гимназию номер 1 города Нерюнгри шли не только ученики. В свой выходной родители изменили привычки, проводив детей заняться неотложными домашними делами. Вместо этого они пошли вместе с ними в школу. А на самом деле это была теплая встреча единомышленников, небезразличных людей, занятых общим делом, воспитанием и обучением тех, кого они любят. Один раз в год традиционно в гимназии проводится День открытых дверей, куда приглашают всех родителей. У нас есть гимн гимназии. Там он начинается строчками: «Гимназия – единая семья, родители, ребята, педагоги». И это очень важный момент. Для того, чтобы организм работал и функционировал успешно, все три составляющих должны быть вместе. Встреча с родителями проводилась для их информирования о состоянии и результатах деятельности гимназии. В этом году, чтобы было интересно всем, учителя организовали открытые мероприятия, в числе которых и географический диктант, и веселые старты, и различного рода курсы внеурочной деятельности, часы общения. В общем, мы постарались так скомплектовать программу, чтобы всем было интересно. Во вторник, 25 декабря, состоялась итоговая в 2018 году сессия депутатов городского совета. Сессия была достаточно продолжительной и насыщенной, поскольку на повестке дня стояло 14 вопросов. Одним из главных решений стало принятие бюджета муниципального образования город Нерюнгри на 2019 год. Согласно прогнозу, поступление налоговых и неналоговых доходов в бюджет составит около 367 миллионов рублей. Безвозмездные поступления составят 27,4 миллиона рублей. Рост доходов произойдет за счет увеличения НДФЛ и увеличения налога на имущество физических лиц. Вместе с тем отмечается снижение поступления земельного налога в связи с уменьшением с кадастровой стоимости земельных участков. В расходной части бюджета учтены 18 муниципальных целевых программ на общую сумму 288 миллионов 270 тысяч рублей. Профицит бюджета составит 998,5 тысяч рублей, которые в полном объеме направят на погашение муниципального долга. Оставайтесь в эфире Якутия-24, будьте в курсе всех событий вместе с нами. Всего доброго.